Скажите, пожалуйста, вы сейчас проедете транспорт, вы герой социалистического труда, да? Да. Скажите, пожалуйста, как вас зовут? Парфененко Иван Яковлевич. Иван Яковлевич, вы как Иван Федорович, мой дедушка, вы тезка моего дедушки. Да. Иван Яковлевич, скажите, пожалуйста, сколько лет у вас трудового стажа? Ой, много, уже больше 50. Больше 50. И вы все еще трудитесь? Нет, уже все. Все правильно, надо когда-то отдохнуть. Отдыхаю. Скажите, пожалуйста, а в какой отрасли вы работали, чем вы занимались? Я создавал первый трактор Беларусь. Первый трактор Беларусь. Так это МТЗ обязан вам всем, да, всеми достижениями. Потом сделал двигатель Д-50. Первый двигатель Д-50. Это для трактора, да? Для трактора. То есть вы конструктор, да. Инженер-конструктор. Да. А где вы учились? БПИ? Нет. Сначала техникум машиностроительный. А потом? А потом уже в БПИ. Скажите, пожалуйста, как вы относитесь к попыткам реваншистов назвать Машерова Петра Мироновича террористом? Ой, недопустимо, да? Никак я не согласен с этим. Но, как вы думаете, 3 июля, вот это праздник, это большой день в нашей истории? Большой. Большой, то есть мы освободились от фашизма? Точно, это точно. Скажите, а как вы думаете, то, что говорят мне знатоки истории, с другой стороны, что гауляйтер Куба открывал белорусские школы, театры и церкви, вот это было или нет? Вы не помните по войне? Такого я не помню. Не помните, да? Ясно. А как вы думаете, у нас белорусское кино сейчас есть или его нету? Как говорит